Так, ребята, всем привет. Снимаю отзыв о машинке, которую мне пригнали ребята с группы пригон авто с Польши и Литвы. Отдельное спасибо Руслану за то, что съездил, посмотрел тот вариант, который я хотел. Вот, все в порядке. Машина очень в очень хорошем состоянии. Все супер. Вон, двигатель работает хорошо, не дымится совсем. Так, сейчас салончик покажу. Вот. Кожаный салончик в очень хорошем состоянии, как новенький. Вообще нигде ни подтертости никакой нету. Электропакет, стеклоподъемники, спереди, сзади. Здесь. Вот. М-руль. Управление компьютером, круиз. Мониторчик есть, климат, навигатор, телевизор. Все есть, все работает. ICTV смотрю, Inter. Ну вот, вот такая машинка. Резина, зимняя хорошая была. диски Сейчас еще под капот заглянем. Посмотрим. А, коврики у нас тут есть. Два штучки, кстати, положили. Один русовый, второй резиновый на зиму. Так. есть под капотиком тоже все хорошо чистенько машина не мытая конечно потому что погодка не позволяет вот все вот так вот классненько у нас сбросил ребятам на приват карту 500 долларов не за что не переживал это уже моя вторая машина у нее беру первая е36 была вот это конечно бомба. 3 литра. Едет. Не то что не едет, наверное, просто летит. Вот все, в принципе. Хорошо. Не бойтесь, заказывайте, говорю, ребят, машины. Обращайтесь, пригоняют. Очень хорошие машины. Вот. В общем, вот так вот. С документами все отлично. С машинкой тоже сделал диагностику ходовой. Поменять мелочи две стойки стабилизаторов и пару сален блоков все мелочь там рублей 500 700 мне это обойдется так машинка такая хорошая вот обращайтесь всем спасибо всем до свидания ребятам большое спасибо респект уважуха процветание бизнеса